Небольшой обзор на мою мастерскую. Затачиваем цепи для бензопил, сверла, маникюрный инструмент, также дисковые пилы, тарельчатые ножи для типографий, резки бумаги, пленки, слайзеры также, вот, и много другое. Обращайтесь, топоры, лопаты, все что угодно. Строгальные ножи тоже сейчас начнем точить чуть попозже. Так что, если что, вот краткий обзорчик, на чем точу. Если что, приносите инструмент, сделаем его острым.